По возвращению в город Славянск мы, громада жителей Славянска, решили создать и создаем общественную организацию, громадскую организацию, которая ну, будет как-то влиять на восстановление строительства и благоустройство нашего города. Так, скажите, вы уже собирались? У нас было проведено первое вече, которое было малочисленным, ну тем не менее люди высказали все, что у них накупило. После этого мы более подготовились конкретнее было проведено второе вече, на котором уже собралось в пять раз больше людей, уже были конкретные сделаны предложения, которые по результатам мы сейчас уже готовим обращение в различные инстанции по вече, где мы каждое воскресенье решили проводить вот предложить проводить это вече народное, чтобы принимать какие-то конкретные решения. Скажите, пожалуйста, на втором вече вы уже приняли какие-то решения, уже что-то можете озвучить? Мы на втором вече приняли ряд решений, собирали подписи. Сейчас готовим заявление в различные инстанции, оно просто еще у нас на базе формирования. То сейчас пока еще мы не можем озвучить, буквально на следующем вечере мы доложим громадянам, что было сделано. Жители Славянска и района мы от души приглашаем на вече, которые каждое воскресенье проводятся у фонтана в 16.00.